Канал Валерия Табакова представляет о информационной войне в деле о убийстве Ирины Фарион. Добрый день, друзья! С вами Валерий Табаков. Сегодняшнее видео посвящено информационной войне, связанной с расследованием дела по убийству Фарион. В этой информационной войне есть два лагеря. Первый лагерь – это те, кто поддерживает Фарион, осознанно или неосознанно, но идеологически поддерживает. И второй лагерь – это те, кто поддерживает справедливое расследование и желает действительно раскрыть преступление, а не тупо приговорить Вячеслава Зинченко к пожизненному заключению. Одним из участников этой войны является самопровозглашенный историк и журналист Игорь Швец, который публикует свои видеоопусы на канале Егор Кравцов. Его опусы отличаются одной особенностью. На протяжении 10-15 минут он рассказывает, какой он крутой, великий, и все остальные, как ему, не годятся в подметке. Причем мало того, что он самовосхваляет себя, причем не предоставляя достаточных оснований для такого самовосхваления. То есть вот он говорит, что он историк. А где его публикации? Пусть хотя бы ссылки даст на свои публикации. Люди познакомятся, узнают, в каких печатных изданиях он публиковался. Я лично пока с его публикациями не знаком, а значит не могу утверждать, что он историк. Если он журналист, тогда пусть представит свои статьи, даст ссылки на них, где эти статьи опубликованы, какие это статьи и есть ли у него журналистское удостоверение. Если нет, то тогда закон о средствах массовой информации на него не распространяется. И похоже, что он никакой не историк и никакой не журналист, а просто мошенник или, что еще хуже, агент стороны обвинения под прикрытием. Ну так вот, этот псевдоисторик, псевдожурналист и бывший сотрудник отдела уголовного розыска милиции, который, судя по той информации, которую мне сообщили мои зрители, не удержался на своей работе следователя и с треском был оттуда уволен. Так вот, этот вот Игорь Швец, он о чем говорит? Он говорит о том, что группа поддержки Вячеслава Зинченко, адвокаты, психолог Шпундра и даже я, Валерий Табаков, все мы вместе мешаем расследованию, которое ведет доблестный псевдоисторик и псевдожурналист, а в реальности агент под прикрытием Игорь Швец. Вот так вот. Но как вам разоблачение? А что вы, друзья, думаете? Вся сторона защиты для Игоря Швеца – это дилетанты, предатели и путинисты. И только один Игорь Швец только то и делает, что шьет своим языком клеветнические ярлыки всем тем, кто мешает ему собирать пожертвования. Но, друзья, нужно сказать, что никакого расследования Игорь Швец не ведет. То есть, если бы он вел это расследование, он был бы в статусе частного сыщика. Но, насколько я понимаю, такого статуса у него нет. Поэтому заключить с ним договор о приватном расследовании невозможно. Так вот, этот вот Игорь Швец в последнем своем видео распространил на меня клевету. Он сказал следующее, что, дескать, я, Валерий Табаков, пророссийский и пропутинский идеолог. Кто этому Игорю Швецу в его седую голову, учитывая его седую бороду или старческое ребро, внушил мысль о том, что я пророссийский? Судя из его самоидентификации, скорее это он, Игорь Швец, именно он является профарионовским функционером, внедренным в сообщество сторонников Вячеслава Зинченко и справедливого суда. Может, он это делает даже неосознанно, но все же он это делает. В частности, обвиняя меня в том, что я пропутинский и пророссийский, он фактически это делает. Почему? На каком основании он это делает? На каком основании он, Игорь Швец, седой, лысый и небритый, клевещет на меня? Я думаю, что он это делает из-за того, что я
свои видео выкладываю на русском языке. То есть, согласно Игорю Швецу, любой человек, который говорит на русском языке, является пророссийским и пропутинским. Но, друзья, я надеюсь, может быть, не все, то хотя бы большинство из вас понимает, что использование русского языка, который в соответствии со статьей 10 Конституции Украины имеет в Украине статус свободно используемого языка, не является из-за этого пропутинским и пророссийским. Путинская агрессия против Украины базируется не на языковом признаке, а на признаке гражданства. То есть российская оккупация Украины направлена не на то, чтобы искоренить украинский язык, а на то, чтобы как можно большую часть граждан Украины заставить принять российское гражданство. Именно для этого Путин оккупирует Украину. Ему не важно, на каком языке ты говоришь, на украинском, на русском. Ему важно, чтобы ты стал гражданином России и отказался от гражданства Украины. Вот какая цель и какой смысл путинской агрессии. Этот смысл говорит о том, что Россия фактически совершает против народа Украины геноцид по национальному признаку. Национальный признак – это не признак того, что вы привыкли слышать в отношении национальности. Есть национальности русский, украинец, болгарин. Так вот, национальный признак в этом смысле – это не признак национальности, а признак гражданства. Это следует из уставного документа Организации Объединенных Наций, который называется «Конвенция о предупреждении преступления геноцида и наказании за него». Так вот, в этом документе есть 4 признака, по которым геноцид может быть совершен. Это национальный, этнический, религиозный и расовый. То есть я хочу обратить ваше внимание на то, что 2 признака, национальный и этнический, это разные признаки. Так вот, этнический признак – это, можно сказать, признак языка. Хотя на самом деле даже этнические украинцы могут говорить на русском языке и считать его родным. И делать это они имеют право, потому что Конституция Украины им это позволяет. Статья 10 Конституции Украины установила в Украине свободно используемый статус русского языка. Пожалуйста, говори на русском языке, используй его везде. Никто тебе этого не может запретить. Причем используй во всех сферах. В сфере госслужбы, в сфере образования, в сфере обслуживания, в СМИ, во всех сферах без исключения. Вот поэтому язык здесь в отношении этнического признака не имеет определяющего значения. А вот Игорь Швец, он, слыша русский язык, сразу заключает, что я приверженец Путина, что я поддерживаю Россию. Этот бред распространяла Фарион. И продолжают распространять ее последователи. Так вот, на этом основании можно заключить, что именно Игорь Швец, именно он является сторонником Фарион. Именно он сторонник геноцида в Украине русскоговорящих граждан. Этот геноцид является геноцидом по этническому или по языковому признаку, потому что в Украине ограничиваются трудовые права граждан Украины по этому языковому признаку. А трудовые права имеют жизнеобеспечивающую функцию, то есть путем ограничения трудовых прав русскоязычных фактически в Украине происходит лишение русскоязычных граждан Украины средств жизнеобеспечения. Это геноцид. Надеюсь, в этом мы с вами разобрались. Игорь Швец говорит, что я дед. Но по всему можно заключить, что именно он дед. Именно у него седина, бородища и лысина. А я побрит и с волосами, то есть он выглядит как дед. У меня такого статуса пока нет, то есть у меня пока нет внуков, а значит я пока еще не дед. Поэтому если у Игоря Швеца есть внуки,
тогда именно он дед, но не я. Пойдем далее. Игорь Швец распространил про меня клевету. Ну, что? Можно его поблагодарить, потому что он сделал рекламу моему каналу. Он, Игорь Швец, говорит, что его канал и видео кто-то там блокирует. Кто-то удаляет комментарии со ссылками на его видео. Это не блокирование. Это значит, что на каждом канале комментарии могут модерироваться. В том числе комментарии могут автоматически удаляться, и тем более комментарии со ссылками. Вот я, например, недавно оставил под его видео комментарий, который был тут же удален. Это не блокирование. Поэтому то, что он заявляет о блокировании, показывает, что он либо некомпетентен в компьютерной технике, либо пытается ввести вас в заблуждение с целью привлечь внимание к своим видео, в которых он распространяет клевету. Что касается права. У меня есть диплом о высшем юридическом образовании. Думаю, что у Игоря Швеца такого диплома нет. Поэтому он, на мой взгляд, совершенно не понимает, что такое судебное следствие в уголовном процессе. Он не понимает, как работают адвокаты, почему они действуют так, как они действуют, или не действуют так, как они не действуют. И поэтому Игорь Швец говорит, что адвокаты якобы не работают. Он абсолютно не понимает, в чем состоит функция адвокатов, и не понимает, как адвокаты должны действовать, какую тактику адвокаты могут избрать. Поэтому обвинение Игоря Швеца в адрес адвокатов, и в том числе в адрес группы поддержки Вячеслава Зинченко, пагубно влияют на командную работу, на сплоченность тех людей, которые поддерживают Вячеслава Зинченко и справедливое расследование. Что касается психолога Шпундры, то она никаких выпадов в адрес адвокатов или в адрес меня, или в адрес даже него себе не позволяет. Поэтому с этой точки зрения здесь все нормально. И только один, единственный, якобы сторонник Вячеслава Зинченко, а по факту являющийся единомышленником Ирины Фарион и вероятным агентом под прикрытием стороны обвинения, пытается разрушить сплоченную команду, борющуюся за справедливое решение суда в деле об обвинении Вячеслава Зинченко. Именно об этом я и хотел сегодня сказать. И еще раз поблагодарить всех своих зрителей, всех, кто мне донатит, и всех, кто мне не донатит. Спасибо вам. С вами был Валерий Табаков. До новых встреч.